Третий день. Также берем порядовку, смотрим ее. Здесь у нас идет продолжение каминного зуба. Вот эти ряды. 13 рядом перекрываем портал камина по уголку, то есть здесь кладем уголок. Здесь на 14 ряду зуб заканчивается, а с 15 ряда опять идет подрезание кирпича под углом, уже формирование дымосборника. Вот, выкладываем 12 ряд. Этот кирпич мы уже пилить научились вчера. Подрезаем точно так же его. Затем вырезаем уголок 75. Укладываем его тоже, чтобы он лежал не меньше, чем на 5 сантиметров на кирпиче. Если уголок взять 63, то кирпич на нем будет лежать неустойчиво. Тогда можно будет здесь еще уголок подложить временно в это место, чтобы кирпич опирался на уголок. Когда выложится два ряда, временный уголок можно будет убрать. Если нет второго уголка, можно сделать опалубку из досок. Следующий ряд выкладываем уже на уголок. Здесь нужно обратить внимание, что от уголка оставляем зазор вот в этом месте. Когда уголок будет нагреваться, чтобы у него была возможность расширяться, не упираясь в кладку. Но здесь это видно лучше. Вот он. Зазор, мы его оставляем, не заполняем раствором. Следующий ряд выкладываем. Здесь вырезаем 3/4 кирпича, потом целые. Следующий этот кирпич кладем и вырезаем сюда четверть кирпича вставляем. И задний ряд тоже у нас также четверть кирпича встает на угол, а на этот угол вот так вот подрезаем кирпич, для того чтобы у нас была перевязка швов заднего ряда. Со следующего ряда мы уже заужаем дымосборник, вот эти кирпичи подпиливаем с нижней стороны. Вот здесь это видно, что кирпич подпиленный. Вот следующий ряд. Здесь сложные кирпичи вот эти. Их тоже нужно будет подпилить. Остальные все, ну, в основном целые, только вот две половинки и подрезаны вот эти кирпичи. Давайте вот эти поподробнее рассмотрим. Вот так он выглядит. То есть вот здесь вот вдоль распиливается, а здесь под тем же самым углом, под 45 градусов. Ну и последний ряд на сегодня. Здесь мы выдвигаем вот эти кирпичи на 6 сантиметров в бок и вперед. Делаем каминную полку. Вот эти кирпичи желательно класть с использованием цемента, чтобы они крепче держались. А внутренние кирпичи на глино-песчаный раствор.